Просто вот ах, большинство народа, они узкомыслящие. Вот я с этим сама столкнулась, вот, вот эта провинциальная гопота, она реально узкомыслящий человек. Они понимают, что во всем цивилизованном мире предпочитают высоких и длинноногих женщин. Ну вот так вот, понимаете, это называется естественный отбор. И дело в том, что всяким этим папикам им плевать, высок от природы девушка или от многочисленных операций. Но я еще раз говорю, что удлинение ног – это не сиськи вставить, это хирургическая операция. И поэтому рисковать и тем более там полтора года ждать, когда там все срастется, когда все удлинится – Одно дело, там сиськи вставила, и все, через две недели пошла там пардон по трахаться, да? Вот, и у меня просто вся надежда на родителей. Потому что я никому не нужна. Вот у меня 2000 друзей подписчиков, Но я просто не хочу просить о помощи.